Начнем подготовительные работы для разведения костра, заготовки бересты. И будем собирать ее с трухлявых деревьев. Посмотрите, как легко она отслаивается. А если вам повезет, то можно будет найти бревно, на котором кроме бересты вообще ничего не осталось. Так, заготовили бересту. Заготавливаем дрова. Все готово. Все готово для разведения костра. И сейчас я вам поведаю одну хитрость. Как быстро разжечь костер, а самое главное, как быстро разжечь углей. Первые два полена выбираем побольше размером. Между ними помещаем запал, покрываем все это дело слоем тонких щепок и поджигаем бересту. Каждый следующий слой должен быть перпендикулярен предыдущему. И в итоге мы получаем многослойную решетку, через которую огонь проходит без труда. При достаточно большой плотности дров костер продолжает дышать. Если видео оказалось полезным, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. А также, если на ближайших выходных вы пошли смотреть на костер вживую, то напишите об этом в комментариях, чтобы я знал, что видео не пропало даром. В следующем видео я расскажу про этот нож и о его преимуществе над другими ножами. Ссылка на видео будет в описании.